Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Казахстана Нурсултан Назарбаев прибыл с визитом в Киев, в рамках которого запланирована встреча с руководством Украины, в частности с президентом Петром Порошенко и премьер-министром Арсением Яценюком. В преддверии своей поездки Назарбаев заявил, что готов оказать помощь в регулировании конфликта на востоке Украины. По его мнению, главная задача – остановить войну, укрепить независимость страны и признать целостность ее территории. Президент Казахстана назвал себя честным менеджером, который не поддерживает ни одну из но готов помочь в урегулировании конфликта. Украина чувствует поддержку Беларуси и ее четкую позицию в отношении суверенитета, территориальной целостности и независимости нашей страны. Об этом накануне заявил президент Украины Петр Порошенко во время встречи с белорусским президентом Александром Лукашенко. Мировая дипломатия признала минский формат переговоров и меморандум. Весь мир говорит о том, что они являются основой мирного процесса в Украине. Документы признаны ООН, Европейским Союзом и странами G20. Фактически эти договоренности Сегодня являются без, безальтернативной моделью деэскалации ситуации на Донбассе, подчеркнул Петр Порошенко. Кроме того, Украина и Беларусь имеют большой потенциал развития двустороннего сотрудничества. У нас широкая повестка дня и в вопросах экономического сотрудничества, и в вопросах координации действий в международных организациях и в вопросах финансового сотрудничества. Сейчас есть достаточно серьезные вызовы, на которые мы должны готовить скоординированные ответы. И в вопросах сотрудничества в области безопасности. Если нужно будет, я вам еще тогда сказал, Петр Алексеевич, надо будет от Беларуси что-то, скажи. Мы тебе за сутки все сделаем, что ты попросишь. И так будет впредь. Для нас это не игра. И мне говорят, вот Лукашенко там что-то боится. Я не боюсь. Я не хочу вообще, не то чтобы Беларусь это полтора, а чтобы в Украине это было. Акт в поддержку свободы Украины, принятый Конгрессом США и подписанный президентом Бараком Обамой, очень важен и имеет историческое значение. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко во время телефонного разговора с вице-президентом США Джозефом Байденом. Собеседники обсудили координацию действий для предоставления Украине пакета финансовой помощи со стороны США, ЕС и международных финансовых организаций, которая позволит создать надежную основу для быстрых и эффективных шагов по внедрению реформ. Также глава государства поприветствовал солидарную с Украиной позицию США по введению дополнительных санкций против Федерации в связи с аннексией Крыма. Кроме этого, президент Порошенко и вице-президент Джо Байден договорились продолжить координацию действий по реализации мирного плана урегулирования ситуации на Донбассе и финансово-экономического взаимодействия. Кабмин утвердил состав конкурсной комиссии по избранию председателя Национального антикоррупционного бюро. В него вошли Осиф Зисельс, Александра Яновская и Юрий Бутусов. Об этом сообщает пресс-служба Кабмина. Как известно, Иосиф Зисельс – известный правозащитник, член украинской хельсинской группы. Александра Яновская, профессор кафедры правосудия Киевского национального университета имени Тараса Шевченко, доктор юридических наук, судья, советник Европейского суда по правам человека. А Юрий Бутусов – известный журналист, автор многих резонансных материалов о коррупции. Накануне президент Петр Порошенко по своей квоте назначил трех членов конкурсной комиссии Национального антикоррупционного бюро. Ими стали признанные правозащитники Рифат Чубаров, Евгений Захаров и историк Ярослав Грицак. Еще трех членов бюро должен назначить парламент. За минувшие сутки боевики шесть раз обстреляли позиции украинских военных. Об этом сообщает пресс-центр антитеррористической операции. По их данным, ситуация в зоне проведения АТО существенных изменений не претерпела. Боевики продолжают провоцировать украинских солдат и обстреливают места их дислокации из различных видов оружия. Кроме этого, банформирование дважды обстреляли новый терминал Донецкого аэропорта. Также огонь велся вблизи населенных пунктов гранитное счастье. Дважды в небе над Мариуполем зафиксированы беспилотные летательные аппараты противника. при центре ато подчеркнули что соблюдая режим тишины украинские военные на провокации боевиков не отвечают. Террористы усиленно наращивают войска вдоль Бахмутской трассы. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. По его словам, кроме действующих ранее десантной ротной тактической группы, с поддерживающей ее арт-группой, во вторую линию начали прибывать дополнительные подразделения. По подсчетам эксперта, общее количество сил противника на участке блокпостов украинских войск номер 29 и 31 достигло 600 человек. Также зафиксировано прибытие танкового подразделения, арт-группы и порядка 25 боевых бронированных машин. Параллельно российские наемники продолжают передислокацию. Однако, как и прежде, они остаются на передовой в полосе Первомайск-Лисичанск, а также в районе Донецка, Тельманова и Новозовска. предприятия поставили вооруженным силам Украины более тысячи единиц техники и вооружения за последние трое суток. А именно, переданы 21 радиолокационная станция, 18 гаубиц, 10 бронетранспортеров, 493 единицы нового стрелкового оружия. Таким образом, спецпредприятия выполняют поручение президента по усилению обороноспособности армии. Об этом сообщила спикер Минобороны Виктория Кушнир. По ее словам, на прошлой неделе ремонтные бригады вооруженных сил Украины и государственные предприятия отремонтировали 30 единиц ракетно-артиллерийского вооружения, 43 единицы брони Танкового вооружения и 235 единиц автомобильной техники. Они также переданы военным на восток Украины. В Россию вернулись все автомобили, входившие в 10-й так называемый гумкомвой Кремля, направленный на Донбасс. Об этом сообщил официальный представитель российского МЧС Александр Дробышевский. По его словам, границу пересекли более 180 автомобилей. Российская сторона заявила, что в грузовиках, кроме продуктов питания, были медикаменты, стройматериалы и новогодние подарки для жителей Донецкой и Луганской областей. Однако проверить это не украинские таможенники пограничники, не представители Международного комитета Красного Креста не смогли, так как и в прошлые разы контроль эта колонна не проходила. Владимир Путин не переиграл Запад в украинском кризисе. В результате объявленных санкций кризис начался в самой России. Об этом заявил президент США. Брак Обама подчеркнул, что агрессивная политика Кремля по отношению к Украине привела к ограничительным мерам против России. Как результат, девальвация рубля и финансовый кризис в стране. По мнению Брака Обама, спонтанные действия Путина под девизом «Сначала стреляя, потом думай» не являются демонстрацией силы. Встреча президента Франции, Украины, России и Германии может состояться в январе 2015 года. Об этом сообщил французский глава Франсуа Оланд. По его словам, условия этой встречи сейчас обсуждаются в Брюсселе. По мнению политика, эта встреча очень важна. Там планируется обсудить выполнение минских договоренностей. Но на сегодняшний день выполнен лишь один из 12 пунктов минского протокола. Алан также отметил, что Франция и Германия возобновили совместную дипломатическую инициативу в отношении Украины. Украина может получить 2 миллиарда евро финансовой помощи еще до конца этого года. Об этом сообщил президент Европейского совета Дональд Туск. По его словам, нынешняя ситуация требует немедленной реакции. Он уверен, что ждать следующего года не стоит, ведь помощь Украине нужна сейчас. По мнению политика, важным элементом поддержки также является предоставление гуманитарной помощи. ЕС поможет Украине с реформами, но воплощать их в жизнь Киев должен самостоятельно. Об этом заявила верховный представитель ЕС по вопросам внешней политики и политики безопасности Федерика Мангерини. Она подчеркнула, что реформы нужны не для того, чтобы удовлетворить ЕС, а для развития Украины в европейском направлении. Дипломат уверена, что у нашей страны есть решимость и политическая воля, чтобы осуществить все задуманные реформы. Благотворительный забег Святого Николая накануне прошел в столице. Своим участием в марафоне люди смогли поддержать детей-сирот и детей-переселенцев из зоны АТО. Как все проходило и кто победил, знает моя коллега Вероника Секты. Для пробега организаторы подготовили две дистанции. 5 километров для взрослых и 500 метров для детей. С каждого регистрационного взноса 50 гривен перечислят на благотворительность. Сами участники уверены, помогать нуждающимся – долг каждого. Я хотела помочь тем детям, ради которых устроен этот забег, и как бы попробовать в своих силах. Это интересно. Я хотел бы помочь детям, которые потеряли своих родителей в АТО. Это здоровье и благотворительная составляющая – это самое главное, чтобы во время таких новогодних праздников, как Рождество и Новый год, мечты сбывались не только у взрослых людей, у кого все хорошо, но и маленьких детей, которые потеряли родителей во время действий на востоке Украины. Во взрослом забеге первым к финишу пришел Сергей. Спортом он занимается уже давно, но поучаствовать решил не ради победы, а ради благого дела. Это благотворительный забег. Деньги, ну часть денег, по крайней мере, пойдут на поддержку семей э, воинов, которые погибли э, во время антитеррористической операции. Собственно, эта цель была для меня основополагающим для ну, принятия решения, заявиться и поучаствовать в этом прибеге. Я не рассчитывал выиграть, но... Э, ну, так совпало, что я все-таки оказался лучшим в этой компании, которая здесь бежала. Так как забег был костюмированный, то организаторы решили наградить тех участников, чьи наряды были самыми изобретательными. Что касается таких мероприятий, то обещают, что устраивать их будут каждый год. Оставайтесь на нашем канале. И встретимся уже меньше, чем через час.